Пользуйтесь святыней, пейте воду святую натощак. Она освящает человека. И помощь большая, когда удручение приходит в течение дня. Пол чайной ложечки выпить, капельку пропустите воды святой. И сразу будет ходить капля моря освящать. Берите вот эту воду, везите родным своим, те, которые лежачие, соседи, которых вы знаете. Особенно по женских болезнях очень помогает. Кто приезжает сюда, вот это ВИЧ и прочие вот эти вот неизлечимые, от которых врачи отказываются, они здесь лечатся и ощущают люди ощутимую помощь. И сколько не приезжают сюда, и всем дает Господь, хоть он и недостоин человек этого, а все равно дает Господь. Хоть немного, но дает. Вот на этом месте. Потому что Богу угодно оно, да и вы ощущаете это. Потому и сказано, не одним хлебом будет сыт человек. За труды плоды, как и говорил, это держите в уме всегда. Уповайте на Господа. Уповающий на меня, да не постыдится.